На территории Владивостока действует особый противопожарный режим. МЧС и администрация приморской столицы напоминают жителям частного сектора и отдыхающим об ответственности за разведение костров. Гражданам грозит штраф от 4 тысяч до 5 тысяч рублей, а юридическим лицам от 300 тысяч до полумиллиона. Представители МЧС и сотрудники Управления общественной безопасности и взаимодействия с органами власти в ходе рейдовых мероприятий напоминают горожанам о запрете на посещение лесов и проведение там огнеопасных работ. Необходимо обеспечить своевременную очистку подведомственных территорий от горючих материалов, мусора и сухой травы. При обнаружении пожара или признаков горения горожане могут сообщить об этом в пожарную охрану по телефону 101